Всегда мечтал о таком вот камине. Тут можно развести костер прямо в интерьере. Есть такой вот подиум, где вы можете разводить прям вот живой огонь, который виден со всех сторон этого пространства. Фактически камин является такой стеночкой, которая зонирует кабинет и гостиную. Интересное его решение — это вот это стекло, которое не пускает дым, соответственно, в гостиную, да, и направляет его ровненько в дымоход. За счет того, что высота дымохода достаточно большая, образуется тяга, плюс тут есть дополнительный приток воздуха, и по факту вот это такая скандинавская история, как, знаете, в сериале «Викинги», такой скандинавский камин, открытый огонь, который прямо находится в вашей гостиной.